А ми вам обіцяли, тому що ви так захотіли. У нас буде зараз на прямому включенні. Знаєте, що хто скажу? У нас на прямому включенні буде Індія на скайп зв'язку саме звідтіля з того континенту. Відомий путівник журналіст, телеведучий. Це Дмитро Комаров. Це його остання, до речі, експедиція. Ну не в житті остання, а зараз в цьому форматі, в тому завданні редакційному, яке він отримав. І, і зараз він нам про все розповість. Дмитрий, о, мы тебя видим, очень добрый, и сейчас ветер развивает твои волосы, и это Индия, и это самое какое Это тебе доброго дня. Доброе утро, приветствуем вас из Южной Индии, в самый разгар индийского лета, когда туристический сезон уже закончился, но осталась самое интересное настоящая инди... жизнь индийских южан. У меня за спиной Аравийское море, кокосовые пальмы, плюс 42 в тени, все плавится, но тем не менее тут очень интересно. Скажи, будь ласка, что ты получил от Индии, какие новости, что привезешь и что покажешь в эфире в программе Свет на вывороте» на телеканале «Один плюс один». Мы проехали порядка 17 тысяч километров за два с половиной месяца, отсняли 300 часов видеоматериала, и результатом всего этого будет порядка 15 серий программы «Мир наизнанку» в летне-осеннем сезоне на канале «Один плюс один». Темы самые разнообразные. Мы проехали Индию от Гималаев до самой южной точки. Это и шокирующие обряды кремации, которые, наверное, в таком формате не снял больше никто в СНГ. Для нас открылись такие двери, которые раньше не открывали ни для кого. Отмечу один факт: мы проводили съемку в сопровождении троих вооруженных полицейских, иначе это сделать было просто невозможно. Вот. Значит, параллельно со смертью в Индии всегда существует и жизнь. То есть в этом в городе, где кремируют покойников, самые шикарные на планете свадьбы, индийские свадьбы, где молодых по-прежнему знакомят родители, и вне воли родителей невозможно подобрать себе пару. Свадьба даже в самой бедной семье стоит порядка 30-50 тысяч долларов. На нее купят всю жизнь и оплачивает ее семья невесты. Все это мы обязательно покажем. А на экстремальнейшая подия, яка была, и чего чекать, нехай все мы побачим и почуем с годом. Что это было? Здесь каждый день экстремальный и каждое событие по-своему экстремально. Я не буду говорить даже о том, сколько там материальных потерь пришлось понести. Это несколько объективов от камер, не, ноутбук, не, не помню, сколько мобильных телефонов и так далее, и так далее, и так далее. Все бьется, все ломается, но мы идем дальше и движемся в сторону своей цели. Чекаем, вот мы обязательно был... покажем самый сумасшедший... На... Чекаємо, Дмитре, Дмитре. Чекаємо тебе з ну індійськими причиндалами, предметами, які тебе найбільше вразили, і будемо дивитися тебе. Програма світ на виворіт». Ведучий Дмитро Комаров закінчив свою експедицію. Редакційне завдання зараз це Індія. Він повертається в Київ 10 травня. А дивіться програму світ на виворіт». Ну і звісно, чекайте його в нашій студії. Сніданку з 1 плюс 1. Дмитро комаров тільки що був на прямому. зв'язку. 10 Встрітимося в прямому ефірі. Сніданка 1 Плюс 1. До свидання. Oh look,